Всем привет! Вы на канале Family Trip – семейные путешествия. И сегодня мы приглашаем вас отправиться вместе с нами в столицу Великобритании, в Лондон. Нас с вами ждет очень интересное и насыщенное путешествие. Мы погуляем по городу, прикоснемся к истории и современности, осмотрим самые интересные, на наш взгляд, достопримечательности. Посетим английские пабы, где отведаем самые популярные блюда местной кухни. Конечно же, продегустируем английское пиво и эль. Пройдемся по лондонским паркам, заглянем в сувенирные магазинчики, полюбуемся городом с высоты птичьего полета, прокатимся на знаменитом двухэтажном автобусе и спустимся в метро, заглянем в самые колоритные районы Лондона, поплаваем на кораблике и осмотрим город с воды. И, конечно же, насладимся ночным Лондоном. Пожалуй, не буду здесь перечислять все, что мы увидели и посетили, лучше все сейчас покажу. Обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Надеемся, видео вам понравится и будет полезным. Ставьте лайки и пишите комментарии, они нам очень приятны и важны. А еще присоединяйтесь к нам в соцсетях, там мы выкладываем много фото из наших путешествий и не только, и всегда рады общению. Ну что, отправляемся в Лондон? Мы приехали в аэропорт, наш пражский аэропорт Вацлава Гавла. И сейчас полетим в Лондон. А пока мы летим, я немножко о нем расскажу. Лондон – это столица и крупнейший город Англии и Великобритании. Расположен на юго-востоке острова Великобритания, на равнине в устье реки Темзы, вблизи Северного моря. В настоящее время население Лондона составляет 9 миллионов 648 тысяч 110 человек. Основан был римлянами в 43 году нашей эры. Сейчас же Лондон является одним из привлекательнейших городов для инвестиций, и в его юрисдикции зарегистрировано наибольшее число международных торговых компаний и лиц со сверхкрупным частным капиталом среди всех городов мира. Мы прилетели в аэропорт Лютон, это пригород Лондона. Привет, ну что? Нормально, быстро? Да, быстро, хорошо, 1,5 часа. Поехали в Лондон? Еще столько же ехать до Лондона. Так, очень быстренько прошли паспортный контроль и вот решили снять немножечко фунтов. Покажи-ка, Сережа, как выглядит. О, смотри, еще с королевой, еще не поменяли. Вот так вот они выглядят. Так, и они прям вот, они как будто пластиковые, да. Можно себе купить? Смотрите, прям и не мнутся. Королевой. Вот такой, с королевой. Пока с королевой. Какой? Кстати, у Сережи и у детей новая страна. Они не были ни разу в Англии. Добро пожаловать в Лондон. Вот так выглядит лондонский аэропорт Лютон. Сегодня, кстати, смотрите, какая погода. Отличная, даже лучше, чем в Праге. Для тех, кто, как и мы, прилетает в аэропорт Лютон, я быстренько хочу сориентировать, куда идти. Сразу на выходе стоят автобусы, следующие до Лондона и, возможно, других городов. Дальше можно взять такси, то такси, которое дорогое. Еще чуть дальше будет вход на платный шаттл до железнодорожного вокзала. Шаттлы, кстати, ходят довольно часто. А тут вот парковка, смотрите, то ли она сгорела. Да, парковка сгорела. А вот чтобы заказать Uber или Bolt, нужно пройти довольно далеко, до парковки и зоны пикап. Если же дождь, то придется идти под открытым небом, так что имейте это в виду. В итоге мы заказали Uber, на котором мы отправились в Лондон. Он, кстати, оказался дешевле на 2 фунта, чем Bolt. Так, ну что ж, мы доехали до отеля. Вот наш отель, новый отель. Так, сколько нам заселяемся? Сколько нам обошлось от аэропорта Лютон до центра, до Тауэра? До Тауэра, да. Мы живем прямо за Тауэром. 52 фунта. 52, да. 53. Ну, около 53, да. Ну что ж, идем заселяться. Владик изучает, что здесь можно в отеле взять на прокат зонтик. Стоит 2 фунта за 2 суток, 48 часов. Вот заплатить карточкой. Класс. Вот такой холл отеля. Ну что, добро пожаловать. Как говорится, сразу попадаем в ванную. Ванная, хорошая ванная. Так, шкаф, 2 большущие кровати. Номер не очень большой, но все есть. Кстати, смотрите, большой телевизор, есть чайник, чашки, маленькая кофемашина, маленький холодильничек, сейф. Ну, в общем, прекрасно, все есть. Нам на 4 дня все замечательно. Центр Лондона, Тауэр у нас практически за стеной. И такой номер нам обошелся, Сереж? Проживание нам обошлось на 4 ночи 900 фунтов. Мы бронировали отель почти за месяц. Я смотрел вчера перед вылетом, сколько стоит этот отель, если его вот забронировать вчера. Да. Но это стоило 1300 фунтов, то есть 400 фунтов экономия. Плюс мы дополнительно взяли на 4 дня завтраки. Это стоило 140 фунтов. Хорошая цена, Нам да. сказали, надо брать
Дешевле вы нигде завтракаете. Да, я тоже думаю, что дешевле мы не позавтракаем. Посмотрим, какие завтраки, обязательно сниму, покажу. Так, ну что ж. Отдыхаем и идем гулять. Идем гулять, да. И вот мы в Лондоне. И мы сейчас с Сережей вдвоем вышли пройтись. Дети остались в номере отдыхать. И мы вышли из отеля, и практически прям вот сразу у нас тут Тауэр показался. И наш, кстати, отель называется Новотель Тауэр Бридж. И вот мы, кстати, вот живем вот там. Слушайте, какой-то в них особый шарм в этих двухэтажных автобусах. Просто посмотрите, мне они очень нравятся. Обязательно надо бы покататься. И вот, смотрите, старенький стоит какой. И вот он показался, Тауэрский мост. Смотрите, прямо перед нами. Справа Тауэр. Атмосфера, конечно, здесь классная. Много народу, шум, гам, много машин. При том, что сегодня воскресенье. И пробки даже, я бы сказала, довольно большие. И Тауэр. Куда, конечно, очень хочется сходить. И мы постараемся туда попасть. И вот смотрите, практически уже заходим на мост. Тауэр Бридж, Тауэрский мост. Развивается флаг Великобритании. А вот и едет автобус. Смотрите, как здорово. Класс. Вот Темза. Течет и бурлит. Такая водичка коричнево-зеленоватая. И по ней курсируют кораблики. И здесь же стоит корабль Белфаст. Военный корабль. Кстати, туда можно пойти и посмотреть. Это музей. И смотрите, какой мост. Мост вообще красивый. Вот это вот сине-бело-красное сочетание вообще выглядит просто потрясающе. И смотрите, какие ажурные орнаменты. И такие заклепки. Класс. А прямо за Тауэром, смотрите, небоскребы. Это Сити. Вообще, какое красивое сочетание современного и истории. Каменные стены Тауэра. И тут же стекло и бетон Сити. Да, мне очень нравится. Я люблю большие города. В них всегда много интересного, много энергетики, много колорита. Как прогулка по Лондону? Очень нравится. Так, ну а мы неспешно перешли реку Темзу практически. Мы спускаемся с Тауэрского моста на набережную, и смотрите, сколько же здесь народу. Так, Сережа тут решил немножечко побаловаться. Деду Морозу. Письмо Деду Морозу, да. Заказал, что заказал? Заказал, Не расскажешь, да? А то не сбудется. Так, но я вам хочу сказать, это британская почта, и она действующая. Сюда, если отправить, вот видите, смотрите, когда забирают письмо. Вот с понедельника по пятницу в 6:30 вечера, а в субботу в час дня. Смотрите, какой отличный вид открывается отсюда на Тауэрский мост. Мы спустились с моста, но пошли не направо, где была куча народу, которую я показывала на набережную, а пошли в другую сторону, пошли налево. И вот здесь кафе, смотрите, здесь можно взять пиво и посидеть с прекрасным видом. Но сейчас немножко холодновато, и сидеть на улице, пить холодное пиво как-то мне не очень хотелось бы. А вот смотрите, какой красивый, интересный район здесь. Пойдем, походим здесь, побродим, посмотрим, что здесь есть. Так вот, сразу же нам встретился сувенирный магазинчик. И мы, конечно же, не устояли, показываем, что здесь есть. Вот можно такой привезти автобусик маленький, да, ну все равно, вот, например, чашечку с Елизаветой, и вот уже, пожалуйста, с Чарльзом. И классные магнитики. Кстати, мне вот такой магнитик очень даже нравится. Здесь вообще ощущение, как будто бы в Гарри Поттере. Мне кажется, смотрите, какие вот эти лестницы, проходы, точнее, не лестницы, а проходы от одного дома к другому. И сейчас мы выйдем к реке. И отсюда еще круче вид на Тауэрский мост. И глядя на этот великолепный мост, было бы неправильно хотя бы немножко о нем не рассказать. Тауэр-бридж дословно переводится как «башенный мост», является комбинированным, подвесным и разводным мостом одновременно. Строительство моста было начато в 1886 году, а открыт он был спустя 8 лет, в 1894 году. Общая длина моста 244 метра, ширина 24 метра, а высота конструкции 65 метров. Для пешеходов конструкцией моста предусматривалась возможность пересекать мост даже во время развода пролета. Для этого были сконструированы пешеходные галереи, соединяющие башни на высоте 44 метра.
Попасть в галерею можно было по лестницам, расположенным внутри башен. С 1982 года галерея используется как музей и смотровая площадка. Полная стоимость конструкции моста составила 1 миллион 184 тысячи фунтов стерлингов. Раньше мост разводился до 50 раз в день, а сейчас 4-5 раз в неделю. И еще один интересный факт. 30 декабря 1952 года водитель автобуса с 20 пассажирами оказался на мосту в момент поднятия и, ускорившись, заставил автобус перепрыгнуть с одного поднимающегося крыла на другое. При происшествии пострадал лишь сломавший ногу кондуктор. За мужество и мастерство водитель Альберт Гюнтер был премирован 10 фунтами стерлингов и оплачиваемым отпуском для всей семьи. Вот так. Ну а сейчас продолжим нашу прогулку. Это что-то из серии «Ехали медведи на велосипеде». А за ними кот задом наперед. И все это на фоне Тауэрского моста, смотрите. Класс. Вот так. И я вам хочу сказать, что вот это стоит очередь, чтобы вот так вот сесть, как мальчик, и сфотографироваться. Атмосфера классная, народ хоть гуляет, огромное количество туристов, все фотографируются, наслаждаются и любуются Лондоном. В общем, здорово. И вот смотрите, музей-корабль Белфаст. И тут я не могу хотя бы пару слов не сказать об этом корабле. Он был построен в 1936 году в Ирландии и назван в честь ее столицы города Белфаст. Во время Второй мировой войны он принимал участие в потоплении фашистского линкора «Шарнхорст», а также сопровождал морские грузы союзникам в СССР, товары и военную технику. И кроме того, корабль принимал участие в войне в Корее. После ремонта в 60-х годах его списали в резерв и чуть было не отправили на переплавку, но он был спасен и переведен в статус корабля-музея, которым по сей день и является. Так, друзья мои, мы зашли в паб. Прямо напротив корабля Белфаст. Можно сидеть на улице, народ сидит на улице, но мы хотели внутри. Сколько видов пива. Смотрите, какая атмосфера настоящего шумного паба. Здесь приходишь, сканируешь штрих-код, здесь меню. Мы заказали фиш and чипс классический. Вот что мы заказали. 2 пива мы взяли по пинте. Это чуть больше 0,5. Пирог с элем. Вот. И тут же сразу, кстати, они включают. Можно... И фиш and чипс, я уже сказала. Вводишь номер столика. Так, выбираешь номер столика, в нашем случае это 20-й, и они должны... Сразу оплачиваешь Apple Pay. Сразу можно включить чаевые. В данном случае 10% чаевые мы еще включили. Вот. И тут уже вот как раз сумму вы видите на экране. Ну что ж, принесли наше пиво. Это пинта. Пинта, да? Пинта, да. Пинта пиво. И написано бир. А у нас 2 разных пива. Будем пробовать. Так, ну что, за путешествие. Посещение новой страны. И у Сережи новая страна. 41-я страна. 41-я страна, да. Ну что, пробуем? Очень быстро нам принесли горячее. Смотрите, у меня традиционный английский пирог с говядиной и с элем. Эль – это пиво. А у Сережи, смотрите, какая порция fish and chips. Большущая треска. Наверное, треска, но я думаю, что... С добрым лимончиком. Да, с добрым лимончиком. И будем дегустировать. Классная, да? Хорошая? Нежненькая? Ну, здорово. Итак, начинаем дегустацию твоего блюда. Вообще, Давай я его поближе сначала сниму, чтобы вот, смотрите. слюнки потекли. Там что-то. Слушайте, там запахло очень-очень вкусно. Вау. Там мясо, я думаю. Наверное, надо сделать вот так. Так, ну что, пробуем? Горячо? Ну, вкусно. Только что мы пообедали в этом ресторане. Вкусно поели. И пирог, и фиш and чипс оказалось очень классное. Ой, смотрите, какое интересное место. Сейчас посмотрим, что там. Потрясающая галерея. Смотрите. Главное под навесом. Но так как часто тут идут дожди, вот такой фудкорт, судя по всему. Здесь вот такая атмосфера. Приятно, можно посидеть в компании, взять какие-то напитки. О, как интересно. Какой корабль. Глаз у него и язык здоровский. Вообще это фонтан, судя по всему. И народ кидает монетки сюда. Смотрите, как сгустились тучи над Лондоном. Какие забавные
Обезьяна и собака с большущими фотоаппаратами. Памятник папараццам, наверное. Прямо перед нами, на самом деле, Лондонский мост. Вот такой простой и ничем не выдающийся на вид по сравнению, конечно же, с Тауэрским мостом. Но Тауэрский мост отсюда, вот он, вдалеке, смотрите, башня Тауэрского моста. Лондон-Бридж. Вот он. Такая вот сегодня хмурая погода в Лондоне, хотя когда мы прилетели, было солнечно. И буквально погода поменялась очень быстро, пока мы доехали до Лондона. Небо все затянуло, но на улице не холодно, на улице прекрасно. Пройдя Лондонский мост, вот мы наткнулись на такую красивую колонну. Это монумент в память о Великом Лондонском пожаре. Монумент расположен на пересечении улиц Монумент-стрит и Фиш-стрит-Хилл в Лондонском Сити. Принято считать, что в 202 футах от этого места в пекарне Томаса Ферринора 2 сентября 1666 года начался Великий Лондонский пожар, что и символизирует высота колонны, это примерно 61 метр. В этом пожаре сгорело 13 тысяч домов, 87 церквей, в том числе и собор Святого Павла, большая часть правительственных зданий. Считается, что пожар лишил крова 72 тысячи человек. При тогдашнем населении центральной части Лондона 80 тысяч. Длился пожар целых 5 дней. Монумент представляет собой колонну, которую сверху венчает позолоченная урна, из которой вырываются языки пламени. Внутри колонны расположена винтовая лестница с 311 ступенями, ведущими на смотровую площадку. Основание монумента с 3 сторон украшено текстами на латыни о том, как начался пожар и как был потушен, а также история монумента. Улица Лондона. А мы идем тем временем в Amazon Fresh, чтобы купить что-нибудь детям, перекусить, и они хотели сладостей. И, в общем, идем туда, посмотрим, что там продается. Так, небольшой обзор магазинчика, небольшого в центре. Чипсы разные, кстати, с чеддером, например. Ну вот, смотрите, что есть, какие цены. Не очень большой выбор и, к сожалению, и нездоровая еда. Вообще не фреш, ни капельки. То есть, что брать детям непонятно. Ну, сейчас что-нибудь придумаем, в другом месте, значит, что-то возьмем. Они хотели шоколадки другие, но вот смотрите, Cadbury's – это именно английская фирма. Смотрите, как удивительно вписались старые здания и вот такие суперсовременные. По дороге домой наткнулись еще на один сувенирный магазин. Кстати, не очень много сувенирных магазинов, по крайней мере, вот в этой части, где мы сегодня гуляли. И здесь магнитики тоже разные. Ну вот классные магниты, смотрите, какие. Ну, зайдем вовнутрь, посмотрим. Кстати, вот шапки теплые. Ой, Сережа углядел носочки с британским флагом. А вот, кстати, с телефонной будкой, смотри, какие клевые. Да, вот эти круче, темные. Так, сколько такие носки стоят? Неизвестно. Неизвестно. Ну, судя по всему, около 6, вот 5,99 стоит фунтов. Такое ожерелье для девочек. Закладки, смотрите. Очень крутые копилки. Мне такие очень нравятся. Телефонная будка. Море автобусов. И вот этих копилок. Класс. И вот, кстати, есть Биг Бен, смотрите. Вот Биг Бен. Решила взять для коллекции вот такую телефонную будку. Решила, что будет у меня рядом с Эйфелевой башней стоять. И еще нам понравилась вот такая чашка. Наша, кстати, берлинская, оказалась очень некачественная. Если не видели наше, кстати, видео о Берлине, обязательно посмотрите. В общем, набрали символикой британского флага и чашечку, и флажок, и Сережа носочки. А я себе вот так вот скромненько взяла маленькую телефонную будочку. Так, Сережа еще брелочки смотрит. А здесь, смотрите, чай. Чай, но я читала, что чай такой, ну, чисто вот за коробку. Сам чай здесь не очень. В общем, каждый брелочек стоит 2 фунта. 3 брелочка 5 фунтов. Купили сувенирчики, дали вот такие красивые монеты с Елизаветой. Да. Вот такие монетки. Класс. Класс. Друзья, и на этой чудесной ноте с чашечкой английского чая мы заканчиваем сегодняшний день. Мы устали, будем отдыхать и продолжим прогулку по Лондону вместе с вами уже завтра. Доброго всем утречка. Мы отправляемся на завтрак. У нас второй день. Вот такой завтрак. Смотрите, что есть.
колбаски, бобы, картошка. Классический английский завтрак. И есть, кстати, фрукты, что прекрасно. Арбуз, дыня. Слушай, на вид все прекрасно, в общем-то. Есть большая нутелла. Да? А смотрите, дальше булочки, тортики, йогурты. Что я себе взяла? Классический английский завтрак. Правда, еще немножко сыра взяла, специально чеддер, потому что это английский сыр. И немножко овощей. Так, у Лизы корнфлекс и круассанчик. Здесь же нутеллу они надавили себе, Влад. А у тебя что? У тебя... Да, яичницы. Так, а у Сережи примерно то же самое, что у меня. Скромный британский завтрак. Но очень приятная атмосфера, и, в принципе, все есть, чтобы нормально позавтракать. Я думаю, что примерно такой завтрак будет каждое утро. Меня это вполне устраивает. Мы вышли из отеля, а тут идет сильный дождь. Мы взяли в аренду зонтик, вот который как раз у нас на стойке регистрации можно взять в аренду. Стоит 2 фунта за 48 часов, но мы поняли, что нам одного зонта мало. И решили взять еще один, при том, что у меня есть с собой зонтик один. Так вот, Сережа тоже себе взял красивый зонтик фирменный. Так, ну что, отправляемся в Tower of London. Вот он, настоящий лондонский дождь. Без дождя, наверное, познать Лондон невозможно. Так, ну а мы уже практически дошли до Тауэра. И вот он прямо перед нами. Сейчас будем искать, где вход. Билеты мы уже купили заранее. На семью нам обошлось 104 фунта. Такая цена нехилая, я могу вам сказать. Лондонский Тауэр – это крепость, стоящая на северном берегу реки Темзы. Исторический центр Лондона, одно из старейших сооружений Англии и один из главных символов Великобритании. За свою историю лондонский Тауэр был крепостью, дворцом, хранилищем королевских драгоценностей, арсеналом, монетным двором, тюрьмой, обсерваторией и даже зоопарком. Основание крепости Тауэр приписывают Вильгельму I. Построен Тауэр был в 1078 году, а в 1190 году в крепость заточили первого узника. Изначально в тюремное заключение в замок попадали люди с высоким социальным статусом. В наши дни лондонский Тауэр выглядит практически так же, как в XI веке. Его основное назначение сейчас – музей с богатой коллекцией и оружейная палата. Здесь хранятся сокровища британской короны. Официально крепость продолжает считаться одной из королевских резиденций. Здесь на территории есть The Queen House. Еще в Тауэре есть частные квартиры, в которых проживает обслуживающий персонал или останавливаются высокопоставленные гости. Ну а сейчас пойдемте и скорее всего осмотрим. Так, ребятки, ну что, готовы идти? Tower of London! И пока мы фотографировались, тут очередь образовалась на вход. Но эта очередь небольшая, потому что народ подходит и подходит. Видимо, все позавтракали, и вот так сейчас происходит. Вход в Тауэр вот здесь. Первое место, куда мы решили пойти, была Королевская сокровищница. Снимать там, к сожалению, нельзя, и за этим очень строго следят. Мне удалось сделать всего пару мини-кадров, и все. Но чтобы у вас было представление, я покажу пару фото из интернета, на которых их можно увидеть. На нас сокровища, а особенно короны с невероятными сверкающими и искрящимися камнями, произвели просто неизгладимое впечатление. Очень красиво. Ну а в завершении, как и в любом другом музее, в Королевской сокровищнице нас ждал сувенирный магазин. Короны потрясающие, конечно. Это вот можно купить себе маленькую копию одной из корон. Такие пластиковые елочные игрушки. Лиза, королева Елизавета, да? Решила себе корону приобрести. Все верим. Берем сет с коронами. А вот эти уже тяжеленькие короны. Так, мы с Лизой-то с гидом, вот она в наушничках, мы брали гид. А это точилка, Лиза нашла точилку такую. 7 фунтов такая королевская точилка стоит, а ложка, это вот ложка для помазания королей, да, короля, вот такая копия. Вот она стоит 13 фунтов. А это шоколадная медалька стоит 4 фунта. Очень много народу. Сегодня идет дождь, поэтому, конечно, внутри много народу. Но это спасение и вариант как раз, как провести время в дождливую погоду. Один из вариантов. Посмотрев королевские украшения, мы вышли на улицу, а тут немножко просветлело, проглядывается солнышко. И я вам хочу сказать, смотрите, обезьяны. Смотрите, как здорово сейчас. Прям вот ворсиночки все в капельках на этой обезьянке. Ну как, нравится? Интересно? Прекрасно. Так, дождик пока немножко подзатих. Идем гулять дальше. Народу прибавляется. Смотрите, какой красивый. Все с ним фотографируются. Мы тоже только что сделали фотки.
Дальше мы отправились в Белую башню. White Tower – это центральная башня лондонского Тауэра. Считается, что башня была заложена в 1078 году. Белая башня была очень значима для Лондона и Англии. Она была одним из самых больших зданий в христианских странах того времени. Она служила как для военных, главным образом оборонительных целей, так и как жилое здание для короля и его придворных. В период правления Генриха III зародилась традиция побелки башенных стен. Причина же побелки стен неизвестна, но, возможно, на решение Генриха повлияла европейская мода красить имеющие наибольшее значение городские здания. И с тех пор Великий Тауэр, как он назывался до побелки, стал называться Белой башней. Сегодня в Белой башне расположена экспозиция оружия и доспехов, которую я непременно хочу вам показать. И еще там везде можно снимать, что не может не радовать. И здесь, смотрите, здесь рыцари, доспехи. О, там дальше тоже очень интересно. Я думаю, мальчикам, и не только мальчикам, и девочкам интересно. Лиза вообще, вот гид, ей очень интересно слушать. Смотрите, как интересно. А здесь представлены доспехи Генриха VIII, того самого, который был женат 6 раз, и начал реформацию английской церкви. Ну а пока вы тут все осматриваете, я немножко о нем расскажу. Генрих VIII, король Англии, он правил страной с 1509 по 1547 год. И в надежде обрести наследника мужского пола, как я и говорила, был женат 6 раз. Но с личной жизнью у него что-то никак не складывалось. Первый брак короля подарил ему 6 детей, но все, кроме одного, умерли в младенчестве, а выжившей была дочь. Король же жаждал наследника и начал поиск новой жены. Но согласия на развод от Папы Римского получено не было, и это стало началом реформации английской церкви, вследствие чего произошел разрыв с Римом, и английский монарх стал главой церкви в Англии, что и привело к тому, что по большей части страна стала протестантской. В итоге Генрих VIII женился второй раз на Анне Болейн, которую позднее казнил, уличив в измене. Третья жена, наконец, родила Генриху наследника, но вскоре умерла. С четвертой женой он развелся через несколько месяцев после свадьбы. А вот пятую жену постигла участь второй его жены. Она тоже была уличена в измене и казнена. И только с шестой женой семейная жизнь Генриха сложилась счастливо. А еще Генрих VIII обладал грандиозным влиянием. Он укрепил государственный аппарат, в еще большей степени подчинил Уэльс, заложил основы Королевского флота, построил великолепные дворцы. Вот так вкратце вам рассказала о Генрихе VIII. Смотрите, обратите внимание на вот эти каменные стены, в которых мы сейчас находимся. Вот эти большущие деревянные колонны, которые держат вот этот деревянный потолок. И это очень такое атмосферное место. Мне очень нравится. О, какие интересные пушки. Лиза, смотри, какие пушечки. Смотрите, какой ров был раньше вокруг Тауэра. То есть вот это Темза, а здесь еще вокруг был ров. То есть вот здесь по кругу вот был такой ров. А вот это, кстати, вот белое, вот где мы сейчас находимся, мы вот здесь. Мы вошли в большой зал, который представлял собой самое впечатляющее помещение в Англии тех времен, потому что был основным помещением для проведения официальных церемоний и королевских приемов. Здесь же сохранился один из 4 старейших в Англии стенных каминов. Еще на втором этаже Белой башни находится капелла святого Иоанна, старейшая из сохранившихся часовен раннего нормандского периода. Какое-то время в помещении капеллы располагалась библиотека. Сейчас же в ней проводят службы для жителей Тауэра. Здесь сокровищница оружейной палаты. Смотрите. И смотрите, какая книга. Вообще огромная. Дипломатические подарки написано. Обратите внимание, какой забавный шлем, как выглядит. У него нос и рот, а вот этот тоже сделан как нос, прям усы, борода. Нам, например, с Лизой очень интересно. Вообще просто рассматриваешь, смотрите, какая конструкция. Вообще вот, видимо, открывалась или что-то, какая-то ручка, защелка вот этих доспехов. А тут наверху такой вот дракон на бочках. Лиза говорит, Лиза в полном восторге, потому что здесь очень много всяких интерактивных вещей. Можно эту пушку зарядить, рассказывает, как все туда закладывалось. Так, Лиза решила из лука пострелять. Надо тянуть, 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 тянуть. И отпускай. Давай, отпускай. Мимо. Так, мимо. Такие ядра. Кстати, везде есть на русском написано описание, в общем-то, основных экспонатов. Вот Сереже очень нравится, мне кажется. Сереж, да, смотри. В общем, очень интересно.
бронзовая пушка и вот такое каменное ядро. Таким ядром пробивали стены легко, я вот так вот смотрю. И, друзья мои, как всегда, в конце магазин. Сережа себе кубок присмотрел, я смотрю. Мне кажется, нормально, если я буду чокаться таким, да, когда гости приходят, у всех обычные будут. А у тебя такой, а у нас? 28 фунтов. 28 фунтов. Ну что, за путешествие? Ой, слушай, они как-то не звенят. Сверхсъемные. О, прикольно. Здорово. В общем, за путешествие, ребят. Не, ну можно и с таким, когда А вот это вот, да. совсем корону мне уже жать будет. Я вот буду с таким вот. Да. Тоже за путешествие. Ключи от Тауэра, пожалуйста. В ассортименте всякие разные. Такие вот стоят 10 фунтов. Разные от дверей Тауэра. Любые замочки открывающие. И большущий ключ, наверное, от сокровищницы, я так понимаю. А Лиза кубок присмотрела себе, да? Будешь из такого пить молочко? За ваше здоровье. Да, и за путешествие? Да. В общем, сувениры на любой вкус и цвет. Лиз, смотри, какие платья для девочек. Вот такие вот они с подъюбничками, бархатные, розовые, такое же синее, стоит 40 фунтов. Вот. А здесь вот такая мантия королевская, детская, 20 фунтов стоит. И короны, которые, кстати, вот мы только что примеряли с Сережей и сделали фотографии. Кстати, подписывайтесь на наши соцсети в Телеграме, ВКонтакте, в Инстаграме, в Фейсбуке. Так, сколько стоит? 20 фунтов такая стоит. И вот Лиза, да, практически королева Снегурочка. Ладно, снимай корону. Снимай корону и пошли дальше. Сувениры действительно классные. Смотри, какая точилка классная. Вот мне такая нравится. Лиза, смотри, вообще огонь. Такая? А что там? А там Тауэрский мост, тоже классно. Надо тебе такую точилочку какую-нибудь. Давай купим. Классные детские наряды. 35 фунтов такой наряд. И вот такой красивый. Но здесь ценника нет, но я думаю, что примерно так же стоит. Лиза и ворон. Тауэрский ворон. Тауэрские вороны имеют символическое значение для Британии. Их небольшая популяция находится на государственном обеспечении, и за ними ухаживает специальный член церемониальной стражи Тауэра – смотритель воронов. За птицами хорошо следят, их кормят сырым мясом и сухим кормом, смоченным в крови. Считается, что если вороны улетят из Тауэра, то и Британская империя падет. Поэтому по старинному обычаю им периодически подрезают моховые перья на правом крыле, что считается безболезненной процедурой. Тем не менее, зарегистрированы случаи бегства воронов. Так, ворон Грок был замечен у одного из городских заведений общественного питания в 1981 году, после 21 года службы в Тауэре. А мы видели, как нам показалось, одного у Букингемского дворца. Но, возможно, это был и не тауэрский ворон. Но кто знает, кто знает. Так, как вам под лондонским дождем? Это одна из башен, да. Пошли сюда. Так, вон там Тауэрский мост, кстати говоря. Прямо над городом огромные самолеты пассажирские летают прямо над Тауэром. Вот так. А это памятник в виде подушки, вокруг которой перечислены имена 7 знаменитых обезглавленных здесь узников, в том числе 2-я и 5-я жены Генриха VIII. С первых лет своего существования Тауэр начал обрастать всевозможными слухами и легендами, порой очень зловещими. А еще Тауэр привлекает сюда любителей острых ощущений, желающих встретиться с привидениями. Поговаривают, что иногда удается поймать какие-то сущности в объектив фотокамеры. Наиболее часто посетителям и служащим Тауэра встречается призрак Анны Болейн, второй жены Генриха VIII, которую он приказал обезглавить по обвинению в измене вскоре после рождения у нее мертвого сына. Ее призрак появляется в ужасающем виде, бредущий по земле и несущий в руках собственную отрубленную голову. А мы идем вовнутрь посмотреть тюрьму. Идем по очень крутой лестнице. А внутри вот так. Тоже камин, который внизу. Здесь можно увидеть надписи заключенных. Ну вот я не очень понятно, как они здесь сидели, вот в этих маленьких вот помещениях с окошком. И, кстати, смотрите, идеальный, конечно же, лондонский британский газон, английский газон. Сейчас стреляют из пушек, слышите? Да, вот там на набережной. О, по дороге
Пока стреляли из пушек, набрели вот сюда. Камин, смотрите какой. Трон. Мы сами того не ожидая, спеша посмотреть на пушечные залпы, по дороге попали в королевские покои Генриха III. Звук камина, да. Как мы выяснили позже, пушечные залпы были посвящены годовщине коронации ныне действующего короля Англии Чарльза III. Народ кидает монетки золотые сюда. Это королевские покои только что мы посетили. А как тебе Тауэрский мост, смотри? Тауэрский мост очень красиво. Красиво выглядит. Да, обязательно сходим туда попозже. Тауэр понравился, да? Да, очень понравилось. Главное, короны вот эти. Короны, да, потрясающие вообще. Вот. Мне тоже очень понравилось, обязательно посетите. И вот действительно хороший совет я прочитала в интернете, и уже те, кто тут бывал, советовали приходить к открытию. Мы пришли к 10:30, и было хорошо, не очень много народу, и в сокровищнице не очень много народу было, потому что потом прям вот встали очереди даже на вход. И сегодня дождливый день. Тут скопление кэбов. Не нас случайно ждет, да, смотрите, сколько их тут. Мы немножко отдохнули, дети остались отдыхать дальше и решили отправиться еще погулять сегодня по Лондону. Нас с Сережей дождь совершенно не смущает, у нас есть зонтики. Да, зонтики. И мы идем гулять, изучать дальше Лондон и показывать все вам. Как раз опять мы идем к Тауэру, потому что это самая ближайшая точка. Здесь отсюда и отходит автобус как раз, и туристический автобус отсюда. Вот 15-й наш уехал только что, уезжает наш автобус. Ну ничего, они вроде так достаточно часто ходят, конечно, классно было бы на таком проехаться историческом. Вот 15-й как раз идет до Трафальгарской площади, до собора Святого Павла. Ну, посмотрите, просто какой очаровательный. Не знаю, мне очень нравится. Конечно. Мы сели в даблдекер на второй этаж. К сожалению, первое место занято. Этот 15-й автобус идет вот прямо отсюда, где я показывала от остановки. И мы едем прямо до Трафальгарской площади. Едем на автобусе, и я, пока стоим на светофоре, увидела вот такой узкий дом, смотрите. Но он, скорее всего, расходится. Да, смотрите, как просто угол к треугольникам сделан. И смотрите, это не единственный такой дом. Вот так. Мы заняли первое место в автобусе. Всех прогнали. Всех прогнали, да. И сидим, смотрим, и сейчас покажем вам, как это спереди, какие это ощущения. Мы практически уже недалеко от Трафальгарской площади. Вот смотрите, какой вид открывается с этого большого обзорного окошка. Так, ну что, Сергей, как тебе? На автобусе. На двухэтажном автобусе прокатились. Но самое интересное, только мы заняли первые места и сразу же вышли, да, ну вот так вот. Обидненько. Ну классно, хорошо прокатились. Так, идем на Трафальгарскую площадь. И она вот там уже буквально, а вот там National Gallery. И мы обязательно сейчас тут прогуляемся. Пошли. Вот исторический 15-й автобус двухэтажный. А здесь обычный, более современный, смотрите. Так, ну что ж, переходим на сторону как раз к Трафальгарской площади. Смотрите, какой магазинчик нашли по дороге к Трафальгарской площади. Для любителей Гарри Поттера вообще вау. Почти 4 фунта. Киндер-сюрприз Гарри Поттер. Ну и вся, конечно, атрибутика, связанная с Гарри Поттером. Такие вот кубки. А вот они, лягушки. Слушайте, вот эти вот шоколадные лягушки. Мне кажется, надо взять детям по такой лягушечке. Рюкзачки по 45 евро. Ой, не евро, фунтов. Привыкла я к евро. А здесь фунты. Подставочки вот такие по 5 фунтов под напитки. Кто любит, вот с Добби классный. Свобода Добби. А брелочки, ну, скажем, вот такое. Платформа 9,75. Вот цена, смотрите, 15 фунтов. Ну, мне кажется, это прям вообще много. А вот брелочек с волшебной палочкой. Ну, вот на паспорт, кстати. Ну, вот это вообще классный. И вот, друзья мои, мы подходим к Трафальгарской площади. Я вижу уже отсюда, что бьют фонтаны. Здесь же небольшая сувенирная лавка с кучей магнитиков. Всякие разные, смотрите. И вот она, Трафальгарская площадь.
Прямо перед нами Национальная галерея, National Gallery, фонтаны и Нельсон's Колумн. Колонна, посвященная адмиралу Нельсону. Эта площадь появилась в начале 19 века. До этого на ее месте находились королевские конюшни, после сноса которых образовался пустырь. Архитектор Джон Нэш предложил превратить его в площадь, где можно было бы проводить собрания и устраивать городские праздники. Первоначально носила название «Площадь короля Вильгельма IV», но окончательное название получила в честь победы британского флота под командованием адмирала Нельсона в Трафальгарской битве 1805 года. Сейчас площадь – важная транспортная развязка. Ежегодно на ней устанавливается главная елка страны. А еще площадь является точкой отсчета расстояний в Великобритании. Своеобразный такой нулевой километр. А еще именно здесь, на Трафальгарской площади, в 1945 году Уинстон Черчилль объявил лондонцам об окончании Второй мировой войны. Так, как тебе, Сереж? Впечатляет? Нравится? Да. Мне тоже нравится. Вот он, Лондон. Лондон моими глазами. То, что я показываю вам сейчас. Так, ну что, позвонил? Позвонил. Позвони мне, позвони. Смотрите, Казахстан Хаус. Прям в самом центре Лондона. Ребята, кто из Казахстана нас смотрит, вам привет. Вот ваш красивый флаг развивается в центре Лондона. Так. Улицы Лондона. Смотрите, какой же красивый флаг у Британии. Не знаю, мне очень нравится вот эта расцветка. Я вообще люблю флаги разные, красивые. Выглядит очень стильно. А гудок-то есть? Нету гудка? Не работает. Не работает. Той будке мне кто-то загоралось. Да. Исследуем будки. Кстати, ну это, кстати, будка не вонючая. А смотри вот с этой стороны, как она красиво смотрится. О, да, смотрите, огни Пикадилли. Вот эти рекламные плакаты. Здесь Piccadilly Circus. И это очень известное место в Лондоне, куда мне очень хотелось попасть. Выглядит вообще, конечно, потрясающе. Смотрите, какая вокруг архитектура. Эти белые здания, они, конечно, очень такие фундаментальные, грандиозные. Не знаю, мне очень нравится. И вот этот фонтан с купидончиком. Класс. Помните песенку «Я вышла на Пикадилли» или что-то типа того? Вот я тоже вышла на Пикадилли. Вышли на Пикадилли и даже кусочек синего неба. Потрясающе. И смотрите, вот эта атмосфера Лондона. Класс. Телефонная будка под зонтом. До свидания, Пикадилли. А мы отправляемся дальше гулять по Лондону. Regent-Street. Зимой на Новый год здесь очень красиво украшают эту улицу ангелами. Мечта моя как-нибудь сюда приехать еще зимой перед Рождеством. Очень красиво. Смотрите, как обрамлены окна, какой красивой лепниной. Не знаю, мне очень нравится. И вот эти вот, смотрите, мансардные окошки. Улица Regent-Street. Такая торговая улица, где собраны разные брендовые магазины. И более дорогие, более люксовые, и более простые, типа Зары. Вот, пожалуйста. Вот. Идем гуляем. Смотрите, какой красивый едет кэп. Нежно-перламутрового голубого цвета. Немножко мужской моды этого сезона, весна-лето. Мужчины тоже смотрят. Весенне-летняя коллекция Guess. Кто фанаты Guess, вот смотрите, какие нежные цвета в этом сезоне. Вот Сережин любимый магазинчик Гант, Лакост. Все, что мы любим тут. И смотрите, какая архитектура с этой стороны. И вот магазин Hamleys. Магазин игрушек детской радости. И я когда была здесь, в Лондоне, когда мне было лет 15-16, тогда у нас не было таких магазинов шикарных. И я до сих пор вот помню это ощущение огромного количества игрушек. Давайте туда зайдем. Просто, я знаю, у нас в Праге был какое-то время этот магазин, но такого впечатления на меня не произвел, как этот английский. Зайдем туда, посмотрим. Буквально на секундочку покажу, что там есть. Мир радости и счастья. И вот, смотрите,
Британские мишки Паддингтон по 40 фунтов. Ничего себе ценничек, смотри вообще, да? Атмосфера праздника. Можно купить вот такой лего-автобус. 16 фунтов, ребята. Смотрите. Просто вообще вау, да? Ой, какая прелесть! Розовый мишка для розовой принцессы. Ну, приятно. Что могу сказать? Радуешься, как ребенок. Смотришь на все эти красивые игрушки. Вот такой автобус лондонский. Класс. Смотрите, какие медведи. Сейчас за 139 фунтов. Ну, сейчас, мне кажется, все это продается. И, ну, это, конечно, восторг. Плюшевые игрушки, всякие разные игрушки. Но, знаете, раньше, конечно, это было прям вау. У меня, конечно, был тогда вообще культурный шок от такого количества игрушек, какие здесь были. Сейчас я это воспринимаю уже все совершенно спокойно. Хотя приятно, ребят, честно скажу, приятно. Я люблю такие магазины. И вот мы были в Париже, в диснеевском магазине, в самом Диснейленде. Кстати, если не видели наше видео о Диснейленде и о Париже, обязательно посмотрите. По Парижу у нас 3 целых видео, и отдельное видео Диснейленд. Очень хорошие видео в прошлом году были, так что посмотрите обязательно, я думаю, вам понравится. Смотрите, какой милый заяц, классный, 22 фунта стоит. Очень крутой, мягкий, безумно. Еще очень классный авокадо. И смотрите, какая долька арбуза. Вообще, такой прям сладенький. Хочется съесть его. Очень здоровские. Жабы какие. Смотрите, какая просто морда у нее вообще отпадная. Так, ну класс. Покидаем мир детства, магазин Hamleys. И продолжаем прогулку по Regents. И снова окунаемся во взрослую жизнь. Так, мы откуда вышли-то? Шли оттуда, идем туда. Ну, в общем, магазин классный. Знаете, немножко потеплело. И мы продолжаем гулять по этой улице. И наслаждаться вот этой красотой этих зданий. Они, конечно, необыкновенные. Впечатляют. Мне очень нравится. Так, модные коллекции H&M в Лондоне. Купальник, Сережа сказал, классный. Что, берем? Не, я такой не одену, наверное, как-то слишком. Главный магазин Apple, да, вот смотрите. Большой флаг Apple висит. И там внутри прям дворец практически. Дворец Apple-сочетания. Дворец Apple-сочетания, да. Ну, нам вроде ничего не нужно. Все есть. Все есть, сыну. Тоже подарок сделали к дню рождения. И свернув на улицу Great Marlborough Street, мы попадаем вот сюда, прямо перед магазином Liberty, очень известный. Зайдем вовнутрь и постараюсь вам показать. Liberty Лондон. Ну что, пойдем? Пойдем вовнутрь? Да, класс. Какая нежность. Цветочки подобраны в таких пастельных тонах. О боже, какие тюльпаны красивые. И мы заходим и попадаем в мир красоты и элегантности. И посмотрите, какая архитектура. Потрясающая, конечно. Немножко вам поснимаю, что здесь есть. Ну, прям чуть-чуть буквально, потому что, честно говоря, не хочу увлекаться магазином. Здесь он даже интересен не столько товарами, хотя товары тоже, конечно, интересные, но и смотрите, какое здание, какая архитектура, лестница. Вот, например, черепаха и лягушка. Потрясающе. Здание очень впечатляет. Ну что, поднимемся выше. Здесь женская одежда на 2-м этаже. Ну что, пойдем пройдемся, посмотрим, что у нас в коллекциях. Ну, вы видите, я не буду читать, озвучивать. Просто покажу, как выглядит магазин. Магазин, конечно, потрясающий. Потрясающий в плане, конечно, именно здание, да. Само здание, само помещение этого магазина, оно, конечно, вау. Ну, вот, скажем, платится 1650 фунтов, вот это розовое. Просто так, для ориентировочки. Вид сверху со 2-го этажа и вид наверх. Очень люблю такие здания, помещения, конечно, они впечатляют. Ну и заодно показываю вам коллекцию этого года, этого сезона. Вы можете посмотреть.
что-то для себя подчерпнуть, что сейчас модно. Пожалуйста, стоит 1550 фунтов. Здесь же можно купить шоколадные конфеты, шоколад. Вот смотрите, ассортимент. Ой, здорово, кстати, смотрите. Так, Сережа уже сбежал отсюда. Пошла его догонять. Вышли из другого выхода. И здесь, смотрите, как здесь здорово. Это район Карнаби. И вот он, магазин Liberty, с другой стороны дороги. Мы только что посетили его. Магазин, конечно, потрясающий. Насчет ассортимента, ну, это на любителя, на вкус и цвет, как говорится. Но здание вообще вау, мне очень нравится. Ну что ж, и дошли мы до Oxford Circus. Здесь большой магазин H&M, кстати, уже второй. Там был вот на Regent-стрит. И вот он. Большой магазин Microsoft я впервые встречал. Да, большой магазин Microsoft. Большой магазин Nike. Идем по Оксфорд-стрит. Свернули с Regent-стрит, от Oxford Circus идет Оксфорд-стрит. И идем гуляем тут. Зашли в хоп. Поднимаемся вот по такой большущей лестнице. Вот такое заведение. Смотрите. И смотрите, кстати, в меню везде указаны калории. Вчера мы тоже, кстати говоря, это тоже видели. Так, взяли пиво. Я взяла вот это, Сережа взял вот это. В общем, вот так выглядит. Взяли пиво. Сейчас пробуем английское пиво. Отзывы о ресторане в Гугле прям очень высокие. Очень высокие, да. Ну, в общем, посмотрим. Народу немного. В основном сидят иностранцы. Но самообслуживание. Вот не знаю насчет еды, как это будет. Но, наверное, это в английских пабах так и нормально. Вчера мы были в таком более туристическом месте. Хотя это тоже, мне кажется, туристическое место. Ну, посмотрим, попробуем. И все расскажем, покажем. Так, ну что, пробуем пиво за путешествие. Попробуем. Кстати, вкусно. Хорошо, лучше, чем вчера. Фиш and чипс. Принесли нашу, наконец, еду. Так, Сережа будет поливать Fish and лимончиком. Chips, день второй называется. Да, фиш and чипс день второй. Сережа опять взял себе фиш and чипс, а я Ну, себе... вот кухня не очень богата, честно говоря. Не очень разнообразно, Не очень скажем так, да. разнообразно, А мы да. все-таки, мы пока предпочитаем еще пока английскую кухню есть, пока... То есть на пасту еще пока не перешли. Нет, пробуй, конечно. От Сергея дегустациончик. Понежнее. Еще лучше? А, кляр? Вчера был кляр, на мой вкус очень жирный, да. Я вот как бы не очень такое люблю. И соус тартар такой более домашний по вкусу. Ну что ж, а теперь приступаем к моей еде. Эль Пай. 1012 калорий, ничего себе. Я себе взяла еду вот такую. Значит, пирог с говядиной, морковкой и пюрешечкой. И соусом. Так, ну что ж, приступаем. Буду пробовать теперь я. Выглядит как аппетитненько. Так, ну что ж. Красота, не правда ли? Так, ну а теперь приступим к дегустации вот этой красоты. Соусом уже полили. Я тоже остаюсь верна своим традициям. Если Сережа ест фиш and чипс, то я ем пирог с сыром. Давай, разрезай его. Разрезаю. Очень горячий идет пах. Смотрите, да, видно на камеру или нет? Видно. Знаете, здесь пирог вкуснее. Здесь менее туристическое место. Да, Район здесь, Сохо, кстати, здесь Здесь поменьше. мясное вот с отливом, вкуснее. Так, а морковка? Морковку попробуем. Морковкой трудно удивить. Нет, морковка, знаете, здесь хуже. Вчера была нечищенная. Сегодня не жареная. Полить. Да. И пюрешечка. Ну, пюрешечка. Хотя, хорошая пюрешечка. Пюрешечка вкусная, а вот пирог здесь вкуснее. Вкусно, так что мы продолжаем наш ужин. И знакомство с Лондоном. Да, и знакомство с Лондоном. Не остановившись на достигнутом. К сожалению, британский эль у них только в бутылках. Будем И слово пробовать. эль мы произносим неправильно. Неправильно вообще. То есть долго мы обсуждали с барменом, какое именно пиво нам нужно. Но, в общем, эль он не понял.
Как правильно произносить? Типа Айль. Айль, да. Наверное, Айль. да. В общем, Ну, Айль только в другом бутылках. месте попробуем, да. Да. Так, ну что, пробуем. Я вообще темное не люблю, но продегустируем. Оно интересное. Горьковатое. Чем же оно интересно? Оно отличается от того темного, который мы привыкли пить в Чехии. Скажем так. От черного козла. От черного козла, да. Ага. Ну что, Сереж, пробуй. Темное пиво от Джона Смита. Давай. Кстати, Джон Смит врачом был. Врачом был, да. Видимо, востребованным, потому что о нем написана целая статья в Википедии. Вы почитали? Да. Короче, Уважаемый человек. за здоровье. Или на здоровье. Исключительно. Хорошее пиво. Оно помягче, чем Гиннес, наверное. Менее горькое, но очень вкусное, хорошее, насыщенное. Вот, да, Сереже понравилось. Я такое, конечно, не люблю. Темное пиво это вообще не мое. Здоровье. Итак, дорогие подписчики, мы продолжаем дегустацию британских алкогольных напитков. Не остановившись на достигнутом, мы заказали чисто британский джин-тоник. Да, но на самом деле я вообще никогда это не пила. Реально, да? Решили попробовать. У тебя была грустная жизнь. Что делать? Вообще, я любитель таких напитков, но интересно попробовать, так как мы находимся все-таки в Британии. Почему бы и нет? Сережа пьет свое темное пиво, я вообще такое не люблю. Бякость, на мой вкус. Так, джин-тоник бодрее? Да. Бодрее. Ну, лучше, да, намного. Но за счет тоника горьковатый немножко. Но я не буду... А сам джин прекрасен. Сам джин прекрасен. Классный бар, конечно, классный ресторанчик, прям не хочется из него уходить. Там очень уютненькая атмосфера. Джон Сноу на стене, конечно. Итак, мы посетили только что вот этот паб, вот это местечко. Ну, а мы пройдем еще немножечко, погуляем по Лондону под дождем. Вышли из паба и идем гуляем по району Сохо. Смотрите, какое панно. Интересное. А знаете, что я хочу сказать? А улица-то это выглядит просто the best днем. Здесь вот эти разноцветные яркие домики. Я думала, что вечером тут особо интересно. И смотрите, как красиво подсвечивается британский флаг. И написано Карнаби. Класс. Смотрите, 8:30, а магазины почти все закрыты. Ну, очень атмосферно. Смотрите, как здесь красиво. Там разные бары, кафе. И сейчас вечером здесь немноголюдно. Я почему-то ожидала, что здесь достаточно много народу вечером тусит, скажем так. Но сейчас здесь народу вообще прям совсем немного. Времени 8:30. Вот это район Карнаби. Или точнее, все это относится, как я понимаю, к Сохо. Карнаби-стрит. Ну что хочу сказать, друзья. Место потрясающее, город просто вообще огонь. На самом деле обязательно стоит хоть раз в жизни посетить Лондон. Это просто вообще обязательно must see. Потрясающий город. Сколько же классных заведений вот таких, в таких домах потрясающих. Вот таких классных баров, пабов, которые просто вообще, не знаю, мне очень нравятся. А здесь вот как раз мы отсюда выходили из этого магазина Liberty. Не все, кстати, телефонные будки используются в качестве туалета. На самом деле вполне приличные будки. Они, может быть, не очень чистые, но они очень атмосферные. И вот особенно сейчас, когда на улице после дождя, смотрите, как блестит асфальт. И вот эти телефонные будки смотрятся потрясающе. Кстати, вот эта будка подсвечивается, здесь горит свет, в отличие от тех двух, которые только что я видела. Так, ну а мы, похоже, выходим опять на Регенс-стрит из района Карнаби. Мы удаляемся. Мы прекрасно покушали. Кстати, смотрите, какие цветы. Это H&M Home. Смотрите, какие букетики можно купить себе. Прекрасные, приятные. Кстати, когда мы гуляли по Копенгагену, было тоже очень красиво осенне украшено перед H&M Home.
И если не видели наше видео, обязательно посмотрите. Оно очень классное, очень интересное. И город совершенно прям тоже очень потрясающий. Вообще по столицам здорово путешествовать. Ну и не только по столицам, но столицы, конечно, они заслуживают отдельного внимания. А мы вышли на Regent-стрит. И вот смотрите, как сейчас после дождя здесь потрясающе. Когда включается вечерняя подсветка, и город преображается. Смотрите, автобусы, и просто вау, красота. Не знаю, просто атмосфера просто очень-очень классная, очень красивая. Я пытаюсь передать вам эту атмосферу. Смотрите. Это Лондон. Смотрите, каждый пешеходный переход, кстати, здесь не зебра, а вот просто так вот помечено, и везде написано look right, look left. Специально, чтобы, видимо, туристы не забывали посмотреть в другую сторону, потому что очень много туристов, и реально я хочу сказать, что ты как-то не можешь до конца сориентироваться, куда тебе смотреть, когда переходишь дорогу. Это нужно время привычки, конечно. То есть нужно привыкнуть к этому. Но вот везде, на каждом пешеходном переходе написано: посмотрите направо, посмотрите налево. Вот так вывеска Сохо подсвечивается вечером. Какой апельсиновый двухэтажный автобус. А сейчас просто посмотрите, как вот в этих стеклах отражается вот этот свет рекламных огней Piccadilly Circus. И мы туда сейчас идем, чтобы посмотреть, как это вечером. Мне очень хотелось здесь пройтись именно вечером. И я очень рада, что мы дождались, когда зажгутся фонари, зажгутся витрины, и вот это будет атмосфера вечернего города, вечернего Лондона. Piccadilly Circus вечером. Посмотрите, какая атмосфера, просто вообще. Эти автобусы. Класс. Сейчас даем вам посмотреть, как это вечером, потому что были здесь днем. И смотрите сейчас, когда вечер, насколько все преображается, как это выглядит. Множество этих двухэтажных автобусов, рекламные щиты. Вот такая викторианская архитектура. Просто вообще невероятное ощущение. Невероятная атмосфера. Очень нравится. А прямо туда идет как раз Пикадилли-стрит. Кстати, пока стоим на пешеходном переходе, вот хочу сказать, что просто так не загорается. Надо обязательно нажать на кнопочку, и чтобы загорелся светофор. Просто так не загорается сам по себе через какое-то время. Обязательно надо нажать. Вот так вот. Я думаю, что мы на этом заканчиваем сегодняшний день. И сейчас будем заказывать Uber и поедем домой уже к детям, отдыхать и наслаждаться лондонским вечером уже в отеле. А завтра продолжим наше путешествие, прогулку по Лондону. Друзья, всем доброго утра! У нас начинается второй день в Лондоне, полноценный. Первый день прилета не считаем. Смотрите, сегодня прям с утра солнышко светит, и это прекрасно. Вчера был дождь, ливень, полдня. Вчера прекрасно погуляли, отлично провели время. А сегодня сейчас идем на завтрак и пойдем дальше гулять по Лондону. И сегодня день рождения у нашего Влада. Будем отмечать его день рождения, наслаждаться Лондоном. Так что оставайтесь с нами. Потрясающий день. Я чему очень довольна. Сейчас мы идем на смотровую площадку Sky Garden. Это вот здание, которое как раз видно сейчас, показалось за вот этим красивым отелем Four Seasons. И сегодня, смотрите, сегодня как все преобразилось благодаря тому, что выглянуло солнце. Потрясающе. Так, ну что, идем туда. Сегодня это первая точка нашего маршрута. Сегодня мы будем продолжать гулять по Лондону. Будем показывать самые интересные, красивые места. И вот мы подходим уже вот к этому зданию. Смотрите, как оно выглядит. Футуристическое, немного наклоненное вперед. И мы должны подняться на самый верх, чтобы посмотреть оттуда на город сверху.
У нас зарезервировано время. Эта смотровая площадка бесплатная, но туда надо заранее зарегистрироваться. Так, ну что, пошли? Вход в Sky Garden вот здесь. Здесь большая очередь, начиная отсюда. Итак, мы поднялись на Sky Garden вот с таким видом. Сейчас пойдем на обзорную смотровую площадку туда наверх. А смотрите, наверху есть кафе тоже. Посмотрите, здесь есть бар, можно посидеть, что-нибудь попить. Но мы только после завтрака, поэтому мы сейчас, я думаю, наверное, ничего не будем есть. Пойдем на улицу, пойдем на смотровую площадку. Здесь дается час времени, чтобы насладиться вот этой атмосферой, полюбоваться на город. Смотрите, какой вид открывается с этой смотровой площадки. Вид на Темзу, как раз на корабль Белфаст и на Лондон. Класс. Место классное. Очень рекомендую. Смотрите, здесь сделано как от солнца, чтобы солнце не слепило. Кораблики курсируют по Темзе. Сегодня, мне, кстати, кажется, отличная вообще погода для того, чтобы прокатиться на кораблике. И вот, смотрите, Тауэрский мост. Сейчас, правда, в бликах немножко. Но вот мы пришли, на 11 часов у нас зарезервированы были билеты. Смотрите, солнышко сейчас в зените. Если чуть пораньше взять, я думаю, даже может быть лучше. Или на закате. Вот там колесо обозрения Лондон Ай. Видите, как далеко отсюда. Но все равно у нас место расположения очень классное. Вот такой город. Такой вид. Город шикарный. Мы вчера гуляли и просто вообще в восторге. А, кстати, вот Сан-Пол's Cathedral. Мост Миллениум. И отсюда виден Биг Бен. Да, мы увидели Биг Бен отсюда. Вот смотрите, я думаю, что вы его видите сейчас. Вот он. И, конечно, город как на ладони. Еще ближе. Максимальное, наверное, приближение. Да, у меня максимальное приближение. Вот он. Биг Бен. И вот мы налюбовались видом. На улице тепло, очень приятно сейчас. И мы сейчас идем вот здесь пройтись, посмотреть сверху на все это, потому что здесь дальше бар тоже, можно сверху посидеть. Здесь очень приятно, здесь очень свежо, пахнет растениями. Приятно пахнет какими-то цветами. И вот здесь народ сидит, расслабляется. Вечером здесь можно прийти на коктейль. А с этой стороны открывается вид на небоскребы. Ну класс. Как ваши впечатления, ребята? Очень круто, да. Понравилось, да? Да, стоит. Место стоит. Но надо резервировать, да, потому что те, кто без резервации, очередь огромная стоит, и неизвестно, когда они пройдут. Ничего не стоит за пару дней просто взять, зарезервировать время. И это бесплатно. Есть еще несколько смотровых площадок, которые бесплатные и не требуют резервации, но это, на мой взгляд, самое лучшее. Потому что я посмотрела виды с других, то есть они дальше от Темзы, там хуже видно Тауэрский мост, например. И вот здесь много мест, где можно посидеть, что-то попить и получить от этого удовольствие. А вот и Тауэр с высоты птичьего полета, с высоты небоскреба. Смотрите, вчера мы там гуляли. И вот он, Тауэр, сверху. Ну что, Лиз, как место? Тебе понравилось? Очень понравилось. Рекомендую. Да, вид шикарный. Классное место, обязательно сходите, если будете в Лондоне. Тем более, это бесплатное, да, мероприятие. Влад, тебе тоже понравилось? Да, мне очень понравилось. Смотрите, церковь, а наверху флигель. Вот такой золотой петушок, указывающий ветер, в какую сторону. И мы не смогли устоять, чтобы не зайти и осмотреть эту великолепную церковь, которая называется Церковь всех святых у Тауэра. Это англиканская приходская церковь в районе лондонского Сити. Датой основания считается 675 год. За свою долгую историю церковь не раз перестраивалась и расширялась. При этом элементы нормандских построек 13-15 веков сохранились по сей день. Церковь сильно пострадала в 1650 году от взрыва нескольких бочек с порохом, хранившихся в соседнем помещении склада.
Храм пережил Великий Лондонский пожар 1666 года. Помните, я о нем рассказывала чуть ранее? А вот во время Второй мировой войны церковь сильно пострадала. Обширная реконструкция здания была завершена к 1957 году, и храм был повторно освящен. В интерьере сохранились многие латунные гравюры. Также в церкви сохранились и 3 знаменитые деревянные статуи святых XV века и изящная крышка купели. В церкви также действует подземный музей. Церковь очень необычная, вы только посмотрите. Я таких никогда не видела, просто удивительная. Знаете, это очень интересно зайти в церковь, посмотреть, потому что они все разные. Здесь, например, корабли, колокол и необыкновенно. Очень удивительная атмосфера. Кстати, здесь, в этой же церкви можно спуститься вниз. Смотрите, Святая Клара. И вот сегодня мы посетили 2 места. Это Sky Garden, вот этот небоскреб современный, и вот эту церковь, прекрасную, очаровательную церковь. А сейчас мы свой путь держим к набережной реки Темзы и хотим прокатиться на кораблике прямо до Вестминстера. К нам ближайшая пристань — это Tower Millennium Pier, если я правильно произношу Pier, да? Итак, мы купили билетики на Uber-бот. Получилось по 9. Если заказываешь онлайн, мы покупали онлайн по 9 фунтов на взрослого и по 4,5, по-моему, на ребенка, или по 4. В общем, 27, да, у нас фунтов обошлось на семью из 4 человек. Смотрите, City Cruises получается дороже. Там типа 13 с чем-то на взрослого и на ребенка типа 7. То есть в 2 раза дороже. Ну, возможно, там кораблики получше, но мы хотим использовать скорее как транспорт для передвижения. Ну и заодно посмотрим. Заодно сравним. Вот смотрите, как выглядит City Cruises. То есть сверху можно сидеть. Вот так выглядит Uber-бот. Он закрытый. Смотрите, нет открытой палубы. Имейте в виду. Ого, там, слушайте, там много рядов. Слушайте, тут есть и бар, и туалет. И, может быть, первые места свободны. Пойдемте побыстрее, поближе туда. Вот. И подойдем, чтобы занять хороший. Вот смотрите, небоскреб Sky Garden, на котором мы только что были. А сейчас мы плывем на Uber-бот. Смотрите, отличный, широко, не дует. Места отличные, кожаные, есть туалет, бар. Прекрасно вообще. Очень рекомендую. Поэтому, если вы раздумываете, на чем плыть, можно смело выбирать Uber-бот. И я думаю, что получите от этого удовольствие. Смотрите, на 35-м этаже этого небоскреба мы с вами были только буквально час назад. И вот мы уже здесь, сидим на Uber-бот и плывем к Вестминстеру. Позади остался Тауэр. Мы удаляемся от Тауэрского моста, от корабля Белфаст. И проплываем сейчас прямо под Лондон-бридж, под Лондонским мостом, который часто путают с Тауэрским мостом. Ну, вот этот лондонский мост обычный совершенно, выглядит обычно. Так, а скоро мы будем подплывать к мосту Millennium и к St. Paul's Cathedral, к собору Святого Павла. Вид с воды изумительный, особенно в прекрасную погоду. И вот показался уже купол собора Святого Павла. Немножко волнуется Темза, но очень приятно плыть. Чистое стекло. А вот мост Millennium. И вот мы проплываем под мостом Millennium и вид на St. Paul's Cathedral. Уже проплыли быстренько. Смотрите, какой классный корабль старый. Сделан паб на Темзе. Вот здесь, прям с видом на Биг Бен. Кстати, классное место-то. Сейчас уже будем выходить и пойдем гулять ногами. Ну, в общем, супер. Кстати, довольно ветрено. И вот это известное London Eye. Высоченное колесо обозрения. Лондонское колесо обозрения. Вот так оно выглядит с реки.
Так, ну мы уже подплываем к Биг Бену. И вот мы вышли в Суберболт, и вот он, Биг Бен, прямо перед нами. Потрясающе. А прямо перед нами Вестминстерский дворец. Первоначально до 1529 года служил столичной резиденцией английских королей. Сейчас же дворец называется Дом парламента, в котором размещается парламент Великобритании. Во дворце 1100 помещений, 100 лестниц, 5 километров коридоров. Из 2 дворцовых башен самая известная, конечно же, Биг Бен, которую знает, пожалуй, каждый. Вторая башня выше Биг Бена на 2 метра и называется Башня Виктории в честь королевы Виктории. Но все же я хочу немного остановиться на самой знаменитой и узнаваемой башне Лондона. Но думаю, не все знают, что башня, которую все привыкли называть Биг Бен, с 2012 года называется Башней Елизаветы. А Биг Бен – это колокол, находящийся в этой башне, вес которого составляет чуть более 13 тонн, а высота башни, включая шпиль, 96 метров. Часы на этой башне являются 3-ми по размеру в мире, 4-сторонними часами с боем. Можно рассмотреть циферблат, смотрите, как красиво, какие узоры. Вот зеленый свет загорелся. Идем на ту сторону, попытаемся попасть сегодня в Вестминстерское аббатство. Уже сегодня билетов электронно купить нельзя на сегодня, только можно отстоять очередь. Посмотрим, получится или нет. Вот смотрите, памятник Черчиллю. Он стоит и смотрит на Биг Бен, на парламент и вот на такую красоту. Не знаю, мне очень нравится. Выглядит просто вообще потрясающе. Вы посмотрите, какая атмосфера, какая энергетика. Просто супер. Самолет только что пролетел над Биг Беном. И вот оно, Вестминстерское аббатство. Очень хочется сюда попасть. Сейчас попробуем это сделать. Смотрите, какой красивый газон с маленькими маргаритками. Вестминстерское аббатство – это коллегиальная церковь Святого Петра в Вестминстере. Вестминстерское аббатство – это замечательный образец ранней английской готической архитектуры, является символом британской нации. Все монархи Великобритании, начиная с 1066 года, были коронованы именно здесь. Здесь же похоронены 18 из них. В стенах аббатства проходили и королевские свадьбы. В настоящее время вход для туристов платный, и билеты нужно покупать заранее. Но по воскресеньям можно прийти на службу и посетить церковь совершенно бесплатно. Аббатство, к сожалению, в эту поездку у нас не получится туда попасть, потому что завтра нет билетов. На 9 уже на час дня, нам уже это поздно, мы 9 улетаем в Прагу, поэтому, видимо, остается у нас Вестминстерское аббатство на следующий раз. Но ничего страшного, будет повод вернуться, правда же? Так что... Тем более там все равно вроде бы как не разрешено снимать. Поэтому вот снаружи показала. И идем дальше. Идем уже искать какой-нибудь ресторанчик. От Сент-Джеймс-парка мы доехали до Чайна-таун на Убере. И смотрите, какая красота, какой вход, вообще просто здорово. И сейчас мы идем в ресторан Burger and Lobsters. Вот он там впереди. Сейчас идем обедать. Смотрите, какой кайф вообще. Класс, эти фонарики. Красивый паб. Мы пришли на обед в ресторан Burger and Lobsters. Это сетевой ресторанчик. Их несколько по Лондону я видела. Ну вот мы решили, что день рождения Влада будем в этот раз праздновать здесь, да, Влад? И будем кушать лобстера. Ну что, Владислав, твое здоровье. Поздравляем с днем рождения. Расти большой, красивый, умный. И счастливый. Счастливый. И путешествий побольше. С днем рождения. Так, ребятки, смотрите, что нам принесли. Здесь лобстер, по половинке лобстера. Половинка у меня, половинка у Сережи. У него еще бургер, а у меня лобстер ролл. А у Владика лобстер комбо. Так, Владик, расскажи, что у тебя. Ой, ну у меня
короче, половина лобстера, картошка фри, салат и бургер. Сейчас будем веселиться. Класс, да? Да. Начинаем обед простого скромного британца. Обед простого, Лондон. скромного лондонца, да. Не британца, а лондонца. Лондонца, да. Берем немножечко Лобстера. лобстера, отрезаем. Мне кажется, его надо немножко полить соусом. Не, мне кажется, надо макнуть. Да, макнуть? Ну, давай, макай. Лобстер, соус. Пробуем. Нежнейшая? А теперь забивая немножечко просека. Местного шампанского нет, приходится запивать итальянским просекко. Да, приходится запивать итальянским просекко. Так, а еще у нас тут есть бургерок. Ну, бургерок, наверное, мы будем позже дегустировать. Так, Влад тоже решил попробовать лобстера. Я уже достал его, макнул в соусочек. Сейчас Давай. буду пробовать. Давай. Краб очень нежный, вкусный. Ну, лобстер, да. Очень мягкий, вкусный, солененький. Сейчас буду кушать. Давай. Ну, вкусно. Там еще рука есть. Это клешня. Наливается еще просекко. И сейчас я буду пробовать лобстер ролл. Вот этот сэндвич называется лобстер ролл. Сейчас посмотрим, вкусно это или нет. Ну что ж, дегустируем. Вкусный? Вкусно. Вопрос, нужно ли свежий сочный лобстер класть на хлеб? Ну, это вкусно, это сытно. Булочка такая масляная, хорошо зажаренная. Но сейчас попробуем Попробуем его без хлеба. без хлеба, да. Я уже пробую во все. Так как я мать именинника, я себе заказала Dragon Fruit коктейль. Вот такой с фиалками. Смотрите, какой потрясающий коктейльчик, как он выглядит. Замечательно. Сейчас будем пробовать. И мы ждем наше крем-брюле. Очень приятные, вкусные. Happy birthday, dear. Владислав. Birthday to you. All the best. All the best. What's your name? Vladislav. Владислав. С днем рождения, сынок. Владу 14. Пробуем. Вкусно. Да, вкусный. Очень нежный. Давай, с днем рождения. С днем рождения. Пусть жизнь будет сладкая. И за путешествие. Так, итак, такой обед в Лондоне. На четверых нам обошелся 237, почти 238 фунтов. Сервис уже включен. Вот смотрите, позиция 28 фунтов. Это сервис, 209 фунтов. 209,5 фунтов это мы поели. Так, Это вот что евро мы 250, заказали. Это где-то, да, 250 евро примерно стоил нам такой обед. Как тебе ресторан? Очень классно. Тихо. Теперь можно спать. Так, вот он ресторан. Burger and Lobsters. Бургер достаточно посредственный, сухой был. Он был с говядиной. Говядина была суховата, котлета. Вот лобстер ролл вкусный. Сам лобстер тоже хороший. Ну вот ценник достаточно немаленький. Но смотрите, это опять же на вкус и цвет. У каждого свои возможности. Лиза, смотрите, как красиво вот эти вот фонарики висят. Вообще потрясающе просто. Потрясающе. Ну смотрите, пока мы были в ресторане, вот затянуло небо. Какой красивый паб. И смотрите, здесь очень много ресторанов, естественно, китайских ресторанов. И здесь продается утка по-пекински. Вот смотрите, как она жарится. Такая уточка. Аппетитная. Идем по Чайна-тауну. Очень интересно здесь гулять. Смотрите, что здесь продается. Различные рестораны. Прямо на меня голубь. Обалдеть. Вот эти чудесные фонарики. Совершенно превосходные.
Так, а тут у нас продаются всякие вкусняшки. Тортики. О, такие булочки, всякое такое китайское. Рулетики. Булочки какие-то. И вот он Chinatown. Обожаю Азию. Потрясающе, не знаю, мне так нравятся эти фонарики, как же они классно выглядят, просто целая улица, квартал, целый квартал этих разноцветных красных фонариков. Посмотрите просто, насколько они чудесные, изумительные. И смотрите, посреди Чайнатауна вот эта красная телефонная будка лондонская, класс. Вот такой здесь колорит, ребята. Очень круто. А, кстати, смотрите, просто на каждом шагу ресторанчики китайские. Если вы хотите покушать китайскую кухню в Лондоне, то вам обязательно просто сюда. Но мы все-таки хотели поесть что-то другое, поэтому выбрали ресторан не китайский. Слушайте, какие напиточки-то. Я не видела никогда. Покемон, смотрите, прикольно. Лиз, ты видела когда-нибудь такие классные, да? Да, я таких напитков никогда не видела. О, какие пандочки. Слушай, это безе, класс. Так, зашли в один из таких магазинчиков китайских. Вот смотрите, что здесь продается. Приятные такие фарфоровые чашечки, пиалы. И разная еда, вот драконы, смотрите. Вот эти, кстати, напитки разные. Так, Владислав, что-то ты себе присмотрел интересное? Ничего. А Лиза, я смотрю, что детские палочки вот такие вот с зайчиками. Так, зайчик, что ты присмотрела? Да, ты хочешь такую бяку попробовать? Ну, не знаю, как-то мне страшно, нет? Не страшно тебе? И огромное количество какой-то лапши. Кимчи, кстати. Вот. Ну что ж, вообще у меня не было в планах ничего такого покупать. А вот, кстати, зеленые чаи, но в большом количестве. Выглянуло солнце. Так красиво, вообще так красиво. Только посмотрите. Я представляла, что примерно так, но не ожидала, что в таком количестве и настолько эффектно. Смотрите, какая потрясающая стена. Небольшая, но красивая очень. Так, ну а мы идем к Лестер-сквер, потому что Лиза туда очень хочет, потому что там есть скульптура Мэри Поппинс. А мы как раз только прочитали, еще даже не дочитали Мэри Поппинс, и идем найдем Мэри Поппинс. И вот мы дошли до Лестер-сквер. Он прям рядышком, на самом деле, находится с Чайнатауном. Вот видите, там фонарики немножечко вдалеке. И вот он, Лестер-сквер. И здесь как раз должна быть скульптура Мэри Поппинс. Но здесь не только скульптура Мэри Поппинс, здесь на самом деле должны быть еще какие-то детские забавные скульптуры. Но вот смотрите, как это сейчас народу очень много. Народ вот на травке отдыхает, наслаждается прекрасным майским днем. По травке можно ходить, на травке можно сидеть, и это замечательно. Это Гарри Поттер. Для фанатов Гарри Поттер сюда. Но здесь какая-то сцена. Сейчас не очень его видно. Так, а Лиза хочет посмотреть Мэри Поппинс. Так, нашли Мэри Поппинс с зонтиком. Улетает на зонтике. Может быть, здесь где-то Вишневый переулок есть? Так, ну что, нашли Мэри Поппинс? Все, пойдемте на Трафальгарскую площадь. Здесь же Чарли Чаплин. Вот так выглядит Лестер-сквер. Вид на Лестер-сквер. А мы идем к Трафальгарской площади. Смотрите, здесь какие очаровательные фиолетовые цветочки везде. Около каждого ресторана. Ребят, я уже начинаю переживать, что у нас мало дней. И каждый раз я понимаю, что если бы у нас была неделя,
времени это было бы чудесно. А у нас всего там 3,5 дня фактически, завтра целый день и еще немножечко утро четверга. Так, ну что ж, мы, собственно, уже приближаемся к Трафальгарской площади. Вчера мы на нее вдвоем с Сережей выходили, сегодня мы идем показать детям. К сожалению, в Национальную галерею, я думаю, мы тоже, наверное, в этот раз не попадем. Это, наверное, уже когда либо побольше времени у вас есть, либо когда, может быть, плохая погода. Хочется просто погулять по городу и посмотреть на город. А уж галерея, ребята, это в другой, видимо, раз. А вот и опять появился адмирал Нельсон. Вот она, Нельсон's Колумн. Фонтаны. А мы были вечером, вчера приезжали, фонтаны подсвечивались. Национальная галерея, вот она. И просто шикарнейшие платаны. Вот в эту церковь мы только что заходили. Снимать там нельзя, но очень специфические церкви. Нет как такового алтаря, есть окно. Уже вот во вторую мы заходим, и там нет алтаря, нет какой-то иконы или что-то наподобие такого обычного, что мы привыкли видеть. И там просто окно. И смотрите, какие кэбы. Вообще машины классные. Город просто супер энергетикой, супер вообще атмосферой. Смотрите, 2 человека. Но сейчас мы уже направляемся на вот такой двухэтажный автобус, чтобы отправиться уже домой, в наш отель, потому что уже дети уже устали, хотят отдыхать, а я бы еще гуляла и гуляла. Ну что, сели в автобус, наконец-то ждали минут, наверное, 40, что он там задерживался. В итоге детей посадили на переднее сиденье, сами сели на второе. Сейчас уже без 10:06. Вот так быстро летит время в Лондоне, и не только. И вот мы сидим на 2-м этаже. И вот мы уже подъезжаем к отелю. Показался Тауэрский мост. Смотрите, как сейчас красиво все это выглядит, когда солнышко светит. Вот там уже наш отель недалеко. Мы очень долго едем, дичайшие пробки. Сейчас будний день, все стоит. Выделенные здесь полосы нету для автобусов и такси. Где-то они есть, но в данном случае нет. Постоянно зажигаются светофоры. И, честно говоря, мы так вот подустали. Мы вообще ждали очень долго автобус, потом очень долго едем. Вот так вот. Потому что опыт наш с Сережей, когда мы добрались вот оттуда, от той автобусной остановки, которая вот там от Тауэра и до Трафальгарской площади вчера, просто очень быстро. И сегодня мы просто еле едем. Но вчера был выходной банковский день в Англии и в Лондоне. А сегодня вот просто прям ужас, тяжело, долго едем. Мы немножко отдохнули и вышли пройтись вечером. Смотрите, как вечером красиво все подсвечено. И вот Тауэр. Впереди река Темза. Сейчас мы туда пройдемся по набережной. И вот небоскреб Sky Garden, на который мы сегодня поднимались. Вот туда на самый верх, где синим подсвечивается. Смотрите, как красиво сделано и интересно. А вот и набережная. Набережная, конечно, изумительная. Смотрите, как все подсвечивается. Просто вообще восторг. Курсируют кораблики, продолжают курсировать. Вот там вот видно колесо обозрения London Eye. Смотрите, как красиво подсвечивается сейчас лондонский мост разноцветный. Замечательный. И смотрите, какой красивый вид открывается на Тауэр-бридж. Супер. Мост поднимается. О, класс какой! Это же надо было так. А я прочитала, что не будет подниматься в наше путешествие. Ничего себе! Классно! Это вообще здорово как! Я очень довольна. Правда, реально довольна. И вот поплыли кораблики. Здорово. Слушай, а какой-то большой, значит, корабль будет. Открыли, вот вплывает, смотрите, какой-то большущий, высоченный парусник.
ради него открыли мост. При том, что в расписании было написано, что мост открываться во время нашего посещения не будет. Да, и он тут же начал закрываться. Смотрите, как быстро, да? Здорово. Я так довольна, что мы это увидели. Ну, вообще, мост, конечно, это просто символ города однозначно. И просто супер достопримечательность. Не знаю, мне очень нравится. Все, закрылся. Быстро, очень быстро. Не то, что мы ждали минут, наверное, 30 в Гданьске, да, в Польше. Если не видели наше видео, обязательно посмотрите. Классное, кстати, видео. Очень интересный город. Неожиданно интересный. А вот плывет как раз этот парусник. И на этой чудесной ноте мы заканчиваем первую часть нашего путешествия в Лондон. Надеемся, видео вам понравилось и было полезным. Будем очень рады вашим лайкам и комментариям. Обязательно подписывайтесь на наш канал и не забудьте поставить колокольчик, чтобы всегда получать уведомления о наших новых видео и в том числе продолжение путешествия по Лондону. Ведь впереди у нас еще много ярких, интересных и даже шокирующих мест в Лондоне. А еще присоединяйтесь к нам в соцсетях. Там мы выкладываем много фото из наших путешествий и не только. И всегда рады общению. Всем мира и добра и до новых встреч!